побег из Харькова. Сейчас идем убивать штурмана. Не знаю, получится оно или нет. Я немножко на ускоренном. Так что сильно не напрягать вас, мои дорогие друзья. Ну, ругается еще, да? Сейчас я их отстрелю. А мне страшно уже. Ну так вот. Один готов. Служивый! Готов. Ой, блядь, за ногу отбил. Немножко было. Да, быстрее подлетит. А что быстро делать? Летит тоже. И летаю. Деревянное первое место по лутанию. Так, побегу дальше. Еще одного проверить надо. Что это стреляет? Ну, блин. Не пойму, откуда они. Так и не нашел. Он снайпер. О, замедленно. Как лучше видно было. Вот он бежит. Первый клиент. Меня не видит. Ранил. Убил. Второй. Он мне стреляет. Давай. Побежали. Давай. Два. Три. Готов. Да, я хотел в другую сторону. Попадает по мне. Готов. А вот сам штурман пожаловал на выстрелы. Вот оно бежит. Исчез. Делся, блин. Ну, страшно. Страшно, блин. Тихо гибли. Это великан, блин. На. Больно. Вот так тебе. Да. Больно. Надо подлечиться. А быстро лечиться там. Сейчас залутаем его. Так, что у него тут интересного есть? О, что стреляет.
Задержка. Боеприпасы. Главное ключ. Ключ штурмана, который открывает. И вот схрон. А в схроне постоянно что-то новенькое. Давай даже ледоруб спавнит. Ну что, пошли смотреть, что у него там ящички. Папа поставил ведрежи, но это не помогло. Оставил нам грязный стакан, но смел лобовое стекло. Папе какой-то мудрёный секрет из перья привезли. Утром проснулись в холоду, через неделю в болоте нашли. Радуются соседи, те, кто пока не едет, а ходит пешком близко и далеко, кто с хорошей жизнью не знаком. Пойдем посмотрим, да? Еще один. Готов. Папа в машине решил ночевать, чтобы уж сняли сиденья, украли права, а папе намяли бока. И вот он, заветный сундучок. Папа из дурдома пришел, сдали Так, ладно. Открываем сундучок. Что мы там видим? Всякую херню. ППшка. Аптечка с прикладом. Больно. Ногу выдолбали мне. Ну ничего, уходим. Держим их Харькова. Еще подвесились немножко. Главное выйти живым. Конечно, выполнили. На этом пока все. Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Всего хорошего, до встречи, мои дорогие друзья.